поколение детей современных, они родились, когда уже были телефоны, планшеты, ноутбуки. Для них это неотъемлемая часть жизни. И тут не стоит бороться. Тут стоит найти в этом хорошее и показать ребенку, как можно использовать гаджет ему во благо. Вот путь к этой зависимости и вот эту тропиночку ее прокладывают родители. Да? Когда они заняты, ребенок что-то просит, с ним надо играть, уделять ему внимание. Очень просто и легко дать ему телефон или планшет. Почему детям так нравятся гаджеты? Почему возникает вот эта зависимость и пропадает интерес ко всем другим сферам жизни? Допустим, к игре со сверстниками, к рисованию, к общению. Потому что, когда мы общаемся, нам надо как-то взаимодействовать, надо договариваться, надо где-то уступать. То есть какие-то ограничения, да? В игре, в гаджетах там этого нет. Я там король, хозяин, я делаю, что хочу, все зависит от меня, у меня там 3 миллиона жизней, мне не надо ни с кем не подстраиваться, не договариваться, я там делаю, что хочу. Восприятие взрослого и ребенка очень отличается. У нас наше внутреннее состояние, оно формирует внешнее, у ребенка наоборот. У ребенка внешнее формирует внутреннее. И то, что ребенок видит в реальности, на его внутреннем экране это отражаться может совершенно по-другому. Там все яркое, там все красивое, там часто сменяющаяся картинка, музыка, звук. Это очень привлекает. И ребенок погружается в эту реальность. И его уже не интересует реальность наша. Ребенок становится асоциальным. У него совершенно нет интереса общаться со сверстниками. И, соответственно, у него не будет навыка. Он же не учится этому. Нервное перенапряжение создается в его мозге. Мозг посылает в организм сигналы каких-то неприятных симптомов. То есть дети могут писаться, у них начинаются какие-то мышечные боли, вплоть до неких спазмов. Начинаются какие-то истерики. То есть это мозг так себя защищает, чтобы перезагрузиться. Нарушение сна, апатия, агрессия. То есть вот эти симптомы – это как первые звоночки того, что ребенок попал уже в зависимость.